Здравствуйте, рады вас приветствовать на подконтрольной украинской власти территории. Мы э, распространим сейчас газету в рамках проекта. Ну, это уже далеко не первый спецпроект нашего издания «Вести Донбасса». И он ориентирован прежде всего на переселенцев, на людей, которые приезжают с неконтролируемой территории. Там они находятся в информационном вакууме, в условиях антиукраинской жесткой пропаганды. Приезжая сюда, мы э, должны им помочь, прежде всего, как нашим согражданам, помочь решить свои насущные вопросы, оформить пенсию, оформить э, помощь в управлениях социалистов, защиты поэтому эта работа очень актуальна сегодня в ходе нашей акции мы раздаем на кпвв майорск 2000 экземпляров спецвыпуска мы видим что люди очень живо очень с большим интересом получают газету интересуются всем что здесь написано а здесь как раз вся так сказать актуальная информация по тем вопросам которые касаются практически каждого кто Особенно впервые приїжджають сюди, це спецразворот для вас співвітчизники, дорожня карта переселенця, що треба знати про взяття на облік ВПО, тобто всі ті нагальні питання, які наразі є актуальними для людей. Пенсійне забезпечення найближчими випусками ми плануємо також розворот газетний зробити, орієнтований на абітурієнтів, які приїжджають в рамках нового запровадженого проекту за спрощеною процедурою вступу до вишів на підконтрольній українській владі території. Здравствуйте. Информация для переселенцев. Служба социальной помощи. Вот, все выплаты. Это здесь вы сможете увидеть актуальную. Да, вы что? Да, да вот можете спасибо. даже взять еще. Давайте да. еще сестри. я да, тоже переселенец. Да. Конечно. А то ничего не знаем. Ничего не да, да, знаем. Да. Какой город вы направляете? Славянск. Вот город там в Славянске там, там есть адреса социальных служб, Отлично. по вопросам выплат, телефоны, горячие а телефон. ну, линии. Спасибо. Спасибо вам большое. Как вас зовут Леся. Информация для телефония. Для телефония Конечно, очень важно. Все новости хочется узнать и вовремя. Говорят, что сейчас нужно 72 часа побыть на Украине, чтобы пенсию не прекратили. Ну, нигде не написано конкретно. Итак, Хотелось бы знать. Может для быть, для здесь написано. Актуальная информация для Спасибо. Адрица, телефоны, Спасибо нужна газета. Приду, э, сейчас приеду, почитаю, что нужно, позвоню, узнаю. Да, общем, э, все, спасибо все зовут, за пенсионная. надежда. Здравствуйте. Актуальная информация для переселенцев. Служба соцзащиты, пенсионный фонд.